Всем большой привет! Я поздравляю вас с наступающими праздниками. И давно меня не было здесь. Наконец-то мы доделали свой камин, который я уже обещаю где-то с лета. И хочу вам показать, что у нас получилось. Долго заняло, потому что на самом деле была единственная причина — это плинтус, вот этот. И у нас ушло очень много времени и денег, чтобы его наконец-то доделать. Потому что мы его переделывали 3 раза. Первый раз мы купили не тот плинтус, причем мы покупали дорогой, хороший, вернуть не могли, потому что выкинули чек. Второй раз мы купили, решили сэкономить время, и получилось, что мы все испортили. И вот только с 3-го раза мы доделали все. И наконец-то мы очень-очень довольны. И сейчас у меня такой рождественский новогодний декор, вам покажу все, расскажу, и потом ставлю кадры, как я все это делала. Я это делала все сама, потому что изначально, когда мы купили этот дом, просто этот камин выглядел очень плохо, он просто портил весь наш зал, и он у нас сейчас в таком кремово-бежевом белом цвете, и мне нравится это ощущение воздуха, у нас здесь очень много пространства, ничего не захламлено, нет никаких супер там стенок, шкафов больших и так далее. Я хочу постараться сохранить эту атмосферу воздуха и пространства. И, в общем-то, своими силами, своими ручками я полностью переделала этот камин, хотя на самом деле сейчас он не работает, потому что он газовый. И нужно было пригласить мастера, чтобы он его проверил, все ли там в порядке, потому что когда мы его разбирали, нам показалось, что он очень старый, его никто не включал, и, наверное, он в нерабочем состоянии. Но хотя бы он теперь выглядит хорошо. Сейчас я возьму камеру и покажу вам все близко. Итак, я надеюсь, что освещение меня не подведет, хотя сейчас достаточно темно, но это просто не вариант ждать, когда выйдет солнце. Сейчас будут снегопады, и он, возможно, еще не скоро выйдет. Значит, камин, вот это вот полка и вот это палки, было такое темное дерево, которое такой придавал вид очень старого, я не знаю, дома. И хотя я очень люблю вид натурального дерева, то дерево совсем не выглядело по-натуральному. Сейчас я покажу вам вот так издалека, как теперь все это выглядит. Сзади трайпод стоит, чуть не упала. Наверху висят наши фотографии со свадьбы. Елочка. Ну, наверное, я вам потихонечку еще расскажу, как мы тот декор покупали, если вдруг кому будет интересно, потому что в последнее время мои видео, наверное, менее информативно в каком-то плане чему-то научиться, но хотя бы те, кто меня знает, будет интересно, наверное, как мы живем. А вот эта елка, как уже вы видели, с прошлых лет, у нас 3-й год уже, но мы ее наряжали, получается, сейчас только... Нет, она уже 4 года, но наряжали мы ее 3 раза. И у меня есть видео с 2-годичной давности, когда мы еще наряжали нашу квартиру и эту елку. Она очень короткая, и одно из моих любимых, я оставлю ссылку, посмотрите, там, ну, мне кажется, интересно. Получилось, эта елка достаточно дешевая. Стоило, по-моему, $30 в каком-то дискаунт-магазине, но когда вот так все вместе наряжается, мне кажется, выглядит очень круто и ничем не хуже каких-то дорогих елок. Вот эти игрушки практически все шли одним набором. Это набор Марта Стюарт. И просто я от этих цветов серебряного голубого просто, не знаю, в невероятном восторге. Мне вот именно сейчас Рождество ассоциируется, Новый год именно с серебряным таким и белым чем-то. Как-то надоели все эти красные, золотые, там, зеленые цвета. То есть хочется именно вот такого холодного чего-то. И единственное, что было не в наборе, это вот такие игрушки и игрушечки маленькие, то есть вот эти, например, да, плюс мишура и бусы. Мишура, бусы мы покупали отдельно в Доллараме, и вот эти банты я тоже делала сама, покупала в Доллараме вот эту вот сеточку, и она придает, вот эти банты, сетки продают вид такой, какой-то текстуры натуральной, да, и не знаю, мне очень нравится. Кстати, вот хочу вам похвастаться, там лежит коробка Ferrero Rocher. Это подарок от моей довольной клиентки. Как я говорила в одном из видео, я делаю натуральную косметику, и вот эта клиентка Юля, если ты меня смотришь, тебе привет, она у меня уже заказывает каждый месяц.
И меня просто очень она удивила, когда меня поздравила с праздниками, привезла мне коробку конфет, там еще были другие подарки, открытку, мне было невероятно приятно. В общем, тронул до глубины души. Так, вернусь к камину. Камин покрашен меловыми красками, у них есть несколько плюсов, то есть не нужно поверхность, например, подготавливать и шкурить, плюс они делают такую матовую поверхность, можно сделать разные текстуры, и она дает интересный такой состаренный вид, ее легко можно шкурить. Я сейчас попытаюсь показать, вот видите, здесь у меня как будто такие потертости от времени. Это создается именно вот этой краской. Плюс я красила в разные направления кисть. И если, я не знаю, будет ли видно это на камере. Вот видите, неровная текстура. И я это делала специально. То есть это придает такой вид интересный, такой антикварный, как будто вещь очень старая. Мне кажется, будет видно вот. Такие размазанные текстуры, да? Вот. И получается, в общем-то, такой вид очень интересный. То же самое здесь. То есть, видите, здесь вот так вот было пошкурено. И получается такой достаточно антикварный вид. Плюс эта краска со временем как-то при нанесении воска, она желтеет и получается совсем состаренный вид. Здесь я поставила корзину для красоты с моим вязанием. Это чисто для антуража. То есть это свитер, который я сейчас вяжу. Набор катушек и спицы. Я думаю, что потом здесь буду действительно складывать свои моточки, потому что я вяжу в зале практически каждый вечер, когда у меня есть сила. И мне это очень нравится. И мне кажется, это очень как-то уют придает. И красиво. Вот тот фонарик. Тоже у меня есть даже на видео, мое самое первое видео было, на канале мое самое первое видео было именно как я делала, расписывала этот фонарик из Икеи. Как же трудно говорить, вот когда долго не записываешь видео, потом язык заплетается ужасно. Я просто заикаюсь, мне это ужасно раздражает, извините, я ничего не могу поделать. Вот. И, в общем-то, сама плитка. Плитку мы купили, побили молотком, наклеили на клей, и потом затерли швы, я не знаю, чем это, цемент, но это специально вот эта затирка, да, которая для швов, но она называется здесь grout, и это sanded grout. В общем-то, было несложно, это все делается легко, и даже у меня есть такая задумка, может быть, сделать садовую мебель, можно будет обложить такой мелкой мозаикой, мне кажется, будет очень красиво. Здесь у меня стоит 3 корзинки, потому что я их купила, чтобы поставить на свою полку в зале, икеевскую, чтобы туда можно было что-то складывать, и оно не смотрелось как нагромождение непонятных вещей. Но они не влезли, и теперь мне их придется, наверное, использовать в шкафу. То есть у нас шкафы встроенные в стену, и там большие стеллажи, неудобно, то есть думаю, буду использовать там. Я очень прям расстроилась, потому что я вам сейчас покажу полку, которую я тоже покрасила сама. Кстати, вот эту подставку под цветы вы уже видели миллион раз у меня, наверное, в Инстаграме. Я ее постоянно фотографирую, потому что мне очень нравится, как она выглядит. И вот здесь у меня еще одна полка, которую я покрасила. Она была черная. Я уберу штатив. И так как мне хочется сделать зал таким светлым, воздушным, то хочу сделать все в таком бежево-белом цвете. В общем, я ее покрасила теми же меловыми красками. Сейчас у меня тут столпотворение. Кстати, не на Новый год на камине стояли вот эти баночки с различными цветами. Что-то мне не хочет ничего фокусировать. Здесь у меня розы, календула, вот здесь у меня ваниль в масле, здесь сушеные апельсины, здесь у меня чабрец, здесь липа. Все это стояло в ряд над камином, то есть потом оно обратно туда переедет. Ну, здесь у нас русский уголок, водки этой уже 4 года. Нет, ей 5 лет, я привозила ее первый раз, когда я приехала с Мишей знакомиться. Я не знала, что он не пьет водку, вот он ее теперь хранит. И здесь у меня свеча. Здесь у меня псалтырь лежит и диски.
Хочу вообще потом купить сюда здесь типа таких корзинок, которые у меня не поместились. Все в эти корзинки сложить, чтобы было такой очень чистый, незаставленный вид, потому что мне не нравится, когда нагромождение вещей. И здесь еще стоит одна елочка, которую я привозила с России, ее покупала мама. У меня задумка такая, что здесь у нас сейчас такие белые кремовые шторы на такой гардине, которая здесь была. Я хочу сделать от потолка гардины и, скорее всего, сделать такой из натуральной льняной ткани, но посмотрим, еще пока что не знаю. Сзади меня у нас диван икеевский, бежевый, тоже вот вам кусочек сейчас покажу. Больше не буду показывать, что у меня там плед лежит, спицы, вязание, в общем, ужас. Вот, так что такие у нас дела, вот так вот мы все нарядили. Еще вам хочу показать птички. Мне безумно нравится, я вчера их отхватила на Boxing Day на распродаже со скидкой 70%. Просто за копейки их купила, и они невероятно красивые. Мне очень сильно нравятся. В общем, такой у меня был влог, не знаю что, самоделанное видео, самоделочное, даже не знаю, DIY-показать, как мы нарядили дом. И надеюсь, что вам очень понравилось. Если да, поставьте пальчик вверх, это очень поддерживает, стимулирует. Надеюсь, что у меня сейчас каникулы, у меня будет время записать для вас видео еще.